Всех приветствую на своем канале. Сегодня свой обзор я хочу посвятить масштабной модели автомобиля Peugeot 604 серии Jet Car, который производился французской компанией Norif. Масштаб этого Peugeot относительно реального автомобиля 1 к 43. Известно, что серия масштабных моделей Jet Car стала выпускаться в 1971 году компанией Norif. По найденным старым каталогам компании Norif можно сказать, что первые упоминания об этой модели появились в каталоге от 1976 года. В принципе, это похоже на правду, так как реальный автомобиль стали производить в 1975 году. Дата окончания точно неизвестна, но приблизительно это около 1986-1987 года. Реальный Peugeot 604 – это легковой автомобиль бизнес-класса французской фирмы Peugeot, производство которого началось с 1975 года, а использована для него была база 504 модели. Этот автомобиль должен был открыть линейку представительских моделей 600 серии Peugeot после десятилетий перерыва. Последний Peugeot 601 вышел в свет в 1934 году. Большие надежды возлагались на двигатель будущего автомобиля, ведь для его создания объединялись усилия ведущих европейских автопроизводителей Peugeot, Renault, Volvo. Моторы, устанавливаемые на Peugeot 604, можно было встретить и на других автомобилях, например, на Peugeot 505, Volvo 264, Renault 30, Citroën XM. Соперниками Peugeot 604 являлись Ford Granada и Mercedes 200-280, которых он превосходил комфортом салона, подвески и устойчивостью на дороге при равном расходе горючего. В 1979 году фирма Peugeot приобрела европейское отделение компании Chrysler, марка Talbot. Поэтому в целях унификации производственной программы Peugeot 604 выпускался так же, как Talbot Tagore в 1981-1983 годах. Также к тому времени в состав Peugeot входила и фирма Citroën со своим успешным автомобилем аналогичного класса Citroën CX. Это обстоятельство стало одной из причин коммерческой неудачи Peugeot 604. Всего за период с 1975 по 1985 год было произведено 153 252 автомобиля этой серии. Модель Peugeot 604 от Norif производилась под номером 857 в рамках 800 серии, или как она еще называется, P-серия. На более ранних моделях серии Jet Car на днище мог ставиться год выпуска или каталожный номер. На этом Peugeot есть только каталожный номер. На днище кроме него еще и присутствует логотип и название Norif, страна производителя, название модели и масштаб. Известно, что производиться они могли как во Франции, так позже и в Португалии. Корпус этого автомобиля сделан из цинково-алюминиевого сплава, а пластиковыми деталями являются днище, колеса, салон и остекление. У этого Peugeot 604 открываются только передние двери. Передние фары и задние стопы сделаны отдельными деталями из пластика. На лобовом стекле есть имитация дворников и зеркала, а на заднем стекле обогревателя. Спереди и сзади есть имитация номерной рамки с выбитым регистрационным номером. Салон сделан довольно просто, но все основные детали присутствуют. Проработка днища полностью отсутствует. Судя по найденной информации на тематических форумах, модель почти не менялась за весь период производства. Основные изменения касались рисунка колес, цвета пластика и дизайна упаковки, но скорее всего это были разновидности комплектаций, и говорить о какой-то хронологии сложно. Одна из разновидностей Peugeot 604 имела рисунок дисков колес в виде 8 трапеций, передние фары были желтого цвета, а задние стопы красного. Пластиковый салон и днище с бамперами и решетка радиатора были черного цвета. На днище присутствует каталожный номер 857. Это можно назвать одной из самых ранних разновидностей. Также есть более редкий вариант Peugeot 64 раннего выпуска с фаркопом сзади для крепления дома на колесах или катера, который поставлялся в специальных наборах с моделью. Переходная модель была с теми же признаками, но передние фары и задние стопы были бесцветные или могли быть цветными. Например, фары желтые, а стопы бесцветные, или наоборот, фары бесцветные, а стопы красные. Оттенок стопов также мог быть различным от розового до темно-красного. Другая разновидность модели Peugeot 64 имела рисунок дисков колес в виде пятиконечной звезды. Передние фары на них без желтизны, то есть просто бесцветные. Стопы сзади могли быть как из красного пластика, так и просто бесцветные.
Пластиковый салон мог быть желтого или красного цвета, и соответственно имитация номерного знака сзади также была красного или желтого цвета, как и салон. На днище уже не было номера 857, то есть можно назвать их постномерными и более поздними. Кроме стандартных цветных вариантов, эти Peugeot 604 выпускались с разнообразными наклейками, причем и эти автомобили могли быть как с бесцветными, так и красными стопами. Упаковывались эти Peugeot 604 в несколько видов упаковок и блистеров, которые отличались как формой и способом вскрытия, так и дизайном. Большинство из коробок вскрыть без повреждения невозможно, и потому целых упаковок такого типа очень немного в продаже. Более ранние модели упаковывались в коробки с прозрачными окошками. Если вам интересны масштабные модели французского производителя Norif или автомобили Peugeot, то на моем канале вы найдете еще несколько таких обзоров. Ссылки на них сейчас появились на вашем экране. Всем мирного неба и до новых встреч на моем канале.